Дорова дягбу, а иным беден. Ревенуму мут, и вудил тораму кучив. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы будем учить слова на венском языке. Тема называется «Северный олень». Дюдяк. Дюдяк. Литовка. Тудяк. Тудяк. Зимовка. Онк. Онк. Пастбище. Дылкодек. Дылкодек. Отбивка. Чангаттын. Чангаттын. Кочевка без остановки. Индян. Индян. Остановка на один день. Костин. Костин. Пасти оленей днем. Явчин. Явчин. Пасти оленей ночью. Интун. Интун. Идти рано утром за оленями. Долбусым кан. Долбусым кан. Отправка поздно вечером стада оленей. Хамнисан. Хамнисан. Дымакур. Кунал хамнисан иссы. Кунал хамнисан иссы. Дети заготовили дымакур. Орал тогытты. Орал тогытты. Олени отдыхают на боку. Таңня. Таңня. Рога оленя. Кокчен. Кокчен. Копыта. Эмгун. Эмгун. Седло. Донка. Донка. Седло ребенка. Мунгыра. Мунгыра. Вьючная сумма. Нарядная. Хэрук. Хэрук. Сумма для посуды. Хэтук. Хэтук. Вьючная сумма для ребенка. Нёу. Нёу. Уздечка. Нинками. Нинками. Пасок. Хулры. Хулры. Кукуль. Эравинумумут. Оранжулин. Уктянруп. Кек даурик. Бахалдырк лавр стала. Сегодня мы учили слова на венском языке на тему «Северный олень». До свидания, друзья!